Китайская стиралка 3 в одном. Стиралка, сушилка, робот-пылесос. Но о чем умалчивают продавцы? В таких устройствах узлы системы соединены очень компактно, чтобы не увеличивать габариты устройства. И если говорить о ремонтопригодности, то не каждый мастер возьмется за такое устройство. Более того, сумму зарядит в 2-3 раза больше, чем за ремонт простой стиралки. И при условии, если он, конечно же, возьмется за ремонт. Поэтому думайте на опережение, ведь любая техника через 5-7 лет обязательно сломается. Не дешевле ли купить устройство по отдельности? Своим мнением делитесь в комментариях.